Все турниры важны под эгидами сборных команд, тем более турнир, который носит имя великого тренера Валерия Вальсидовича Лобановского. Ну, пользуясь случаем, хочу пригласить болельщиков на трибуны. 6 и 8 числа добро пожаловать на стадион Динам. Ваша поддержка нужна будет сборной команде. Турнир уже можно считать традиционный, именно для молодежной команды. Долго не выигрывали его. И его рассматриваем именно как этап подготовки к началу отбора, который будет начинаться в сентябре месяце. И естественно, что нужно его провести на хорошем тонусе и постараться его выиграть. Первая у нас игра с Черногорией. Мы ну, играем 6 числа и потом в зависимости от результата играем стыковую игру со следующими соперниками с одним из соперников будем надеяться на то что результат будет положительным мы попытаемся посмотреть новых ребят которые приехали в сборную команду если можно говорить о каких-то связях то восстановим их. вот и потом будет у нас правда большая пауза в течение практически трех месяцев до сборов которые будут перед чемпион... ну, перед перед играми чемпионата Европы. Так что можем говорить, что знакомство с некоторыми футболистами будет э, ну, перспективы уже, скажем так, мы будем им э, рассказывать ближе уже туда к чемпионату Европы, где-то в августе месяце. Сейчас э, на первом месте это Кубок Лобановского. Именно по возможности выиграть его. Сейчас в любой команде, я не буду выделять там Черногорию, другую какую-то команду, европейскую, но просто так ни с какой командой не выйдешь и не сыграешь. Это однозначно достаточно мощная команда, достаточно техничная, как для команд бывшей Югославии. Вот, и, ну, скажем так, соперник, с которым нужно будет очень много работать, очень много двигаться и быть на стопроцентном готовым, вот так скажем. Уважаемые болельщики, приглашаю вас на стадион «Динамо», на котором состоится мемориал Лобановского. Ваша поддержка нужна будет 6 и 8 числа. Добро пожаловать!